Гамбажап Цибиков, буддист-паломник у святынь Тибета. Глава книги 13. Монастырь Сера. Часть 54. Дорога из Брайбуна в Сера. Обогнувший горный мыс, о котором упомянуто выше, дорога идет далее подле самых гор, пересекая по прямой линии лишь устье немногочисленных неглубоких падей. В таких падях располагаются поместья лиц, преимущественно духовных. Так, в первой паде влево от дороги стоит хороший дом с пристройками, принадлежащий бывшему прорицателю Найчун Чаджона. Во второй паде, уже более глубокой и широкой, расположено большое имение одного богатого перерожденца. В этом имении, называемом новым монастырем Гонбасар, разведено много абрикосовых деревьев, наилучшие плоды которых управляющий имением ежегодно подносит Далай-ламе, за что пользуется некоторыми льготами при аренде казенных земель. Направо, при самой дороге, находится имение прорицательницы Дамджан, о которой я упоминал выше. Немного далее от этого имения на больших каменных глыбах высечены изображения разных божеств, преимущественно грозных, а также священные тексты и молитвы. В последней паде, налево от дороги, на значительной вышине находится отшельническая келья сыранского перерожденца, называемая Барритот, келья Срединной горы. Еще далее, по правую руку от дороги, и дом этого перерожденца. Должно сказать, что около всякого зажиточного дома постоянно ютятся дома и посторонних, не всегда особенно бедных. Поэтому упомянутые поместья, в особенности последние, представляют целую деревню. Недалеко от него, в том месте, где дорога, направляющаяся к Сера, отделяется от подошвы гор, видны 2-3 субургана, пришедших в ветхость и полуразрушившихся. Вдоль всей дороги по скалам снуют масса ящериц, быстро убегающих от людей. В этих же скалах, в глубине ущелья, в особенности там, где стоит Брайбун, водятся в изобилии большие скорпионы, коих тибетцы называют дигбра или дигба, ранза, мучительными червями с рогами. Эти скорпионы не любят холода, поэтому всегда прячутся под камни. Они кусаются, как говорят, очень больно. И если они захватят своими клещами человеческое тело, то не нужно дергивать силой, а лучше сверху налить растительного масла. Тогда дигбра околевает, и клещи сами по себе отпадают от тела человека. Мясо такого рака считается лекарственным средством и дается преимущественно при таких болезнях, которые происходят, по объяснению тибетской медицины, от общего понижения температуры организма. Мясо ящерицы входит также в рецептуру этой медицины и служит элементом, сильно возбуждающим упавшую энергию. Ящерица считается очень неглупым животным. Ламаистские философы, в пример сравнения животных с людьми, говорят следующее. Ящерица находится во взаимной вражде со змеей. В открытой борьбе змея остается всегда победительницей. Вследствие этого ящерица, выкопав себе проходную прямую нору, роет посередине отверстия прямо вверх. Когда змея в погоне за ящерицей вползает в нору, то последняя вылезает в верхнее отверстие и, пропустив голову змеи вперед, сама оборачивается и перекусывает безнаказанную змею. Отсюда нравоучение. Если такое жалкое животное знает средства спасения своей жизни, то чем же лучше его человек, заботящийся только о благах этой земной материальной жизни?
но не прилагающий старания к духовному совершенству. Перед самым монастырем в дождливое время приходится переправляться через речку вброд, а в сухое время можно просто перешагнуть через нее. Сера. Основателем монастыря Сера считается Чагжа Ешей, известный у своих почитателей под именем Джамсон Чойрдже. Он родился в 1354 году в знатной семье подле монастыря Салгунтана. С малых лет он был посвящен в монахи и отличался мягким, кротким характером. Когда в Тибете прославился Дзанхава, Чагжа Ешей поступил к нему в ученики и экономы. Из сильного благоговения перед великим реформатором он сделался послушным исполнителем его воли. Китайский император Минской династии Юнло, это 1403 и 1425 годы, услышав об удивительной славе Дзанхавы, послал к нему приглашение, не имевшее успеха. Тогда, по преданию, Юнло послал вторично послов к Дзанхаве с просьбой послать одного из учеников по достоинствам равного ему. Вследствие этого Дзанхава назначил к отправлению Чагжа Ешея и дал ему наставление, как поступать при дворе императора. Получив такую командировку, Чагжа Ешей со своими учениками и послами императора отправился из Тибета в 1414 году, и свидание его с императором произошло в начале 1415 года. После сего император давал ему поручения по религиозным делам, по выполнению коих пожаловал ему грамоту и печать. Затем Чагжа Ешей посетил монастырь Утайшань и в 1416 году возвратился в Тибет с большим имуществом и ценными подарками, из числа коих драгоценные четки, как упомянуто выше, надел собственноручно на шее большой статуи Джу в Лхасе. В 1419 году Дзанхава во время своего пребывания в Ритоде Сера-Чайдан предложил Чагжа Ешею построить особый монастырь для изучения Тарни. Последний изъявил согласие и в том же году положил основание монастырю. Сера, или полнее Сера Текченлин, то есть Сера, обиталище Великой Колесницы или Махаяны. А название горы, у которой стоит монастырь, я наводил справки в тибетских книгах и везде находил только название Гжабри, каково слово есть имя нарицательное «задняя гора», то есть гора сзади монастыря. От одного монаха я слышал, что гора по левую руку от зрителя на монастырь называется Дугри, гора Зонт. В Сера Чагжа Ешей пробыл до 1429 года, когда получил вторичное приглашение в Пекин от императора Сюаньдэ, внука Юнло. Отправляясь в Пекин, он поставил некоего Дарджа Санбо во главе монастыря. Из этой поездки он уже не возвратился в Тибет и умер в 1435 году в Пекине на 82 году жизни. Перерожденцами его считаются нынешние Джанжахотохты, живущие преимущественно в Пекине. Собственный монастырь коих, Гонлун, находится в северном Амдо. Монастырь Сера лежит в верстах в 4 на север от Лхасы, у подошвы северных гор, почти на ровном месте. Постройки в нем не такие большие и не так стеснены, как в Брайбуне. В нем 3 золоченных крыши, и из Лхасы Сера представляет довольно красивый вид. Главнейшей святыней этого монастыря можно считать статую 11-ликого Джанрейсика, Авалокитешвары, про которую существует следующее предание. В давнее время монахиня Балмо посетила место пребывания Джамьяна, Манджушри, и, взяв у них сию статую, улетела.
Затем прилетела и со статуей в местность Пабонха, где спрятала ее в одной пещере. В это время, когда настоятелем Сера был некто Джалсан Санбо, один пастух, который пас своих коз, заметил, что одна из них вошла в ту пещеру. И чтобы выгнать ее оттуда, он бросил камень, который ударился в пещере о какой-то звонкий предмет. Удивленный пастух заглянул в пещеру и заметил лежащую на спине статую. Удивление пастуха еще более увеличилось, когда он увидел подле нее лужу козьего молока. И сама статуя заговорила человеческим голосом. Пораженный чудом пастух побежал к настоятелю Сера Джалсан Санбо, который тотчас пошел в указанную пещеру и перенес статую в свой монастырь, где она и находится в Дасане Джеба. Этот Джалсан Санбо считается перерожденцем упомянутой монахини Балмо и жил с 1402 по 1469 год. С его времени в Сера образовались 4 дацана: Верхний Додба, Нижний Мадба, Бромден и Джа. Затем дацаны Бромден и Джа соединились с Верхним, который впоследствии был также закрыт, и воспоминанием о существовании его в настоящее время является лишь должность настоятеля, замещаемая и поныне. Но зато образовались 2 новых дацана Джеба или Джейба и Акпа. Таким образом, в Сера в настоящее время 3 дацана, из коих 2 богословских санит и 1 тарнистический. Это Акпа. Дацан нижний, тибетская мат, или основной, учрежден ламой Джанчуб-Бумба или Джанчуб-Оцер. Богословие изучается в нем по руководством Даньба Джарджи, проще Дандарба, распространитель учения. Дасан Джеба, песчаный, основан ламой Ладой Ринчин Ценге, который более известен под именем Сера Гунченс, сыратский всезнающий. Он родом дзанец, сначала жил в Брайбуне, но впоследствии вражды завистников ушел со своими приверженцами в Сера и основал Дасан Джеба. Богословие изучается в нем по руководством другого дзанца, Чоджи Джалсания, которого зовут чаще Сера Джабцунма. Он считается перерожденцем основателя Серы Чакджа Ешей. В числе его учеников были известные составители руководства богословия Соднам Дакпа и Джамба Даши. В этом дацане находится так называемый Пурба, считающийся кладом Волхва Дарчарвы и именующийся полнее Балчин Дорже Шоннуй Пурба, и статуя хранителя Дамдина Хаигрива с 3 лицами и 6 руками вместе с женским божеством. Эти предметы поклонения добыты основателем дацана Лодэ Ринчен Ценгэ. 3-й дацан, мистический, основан во время Ханал-Хавсана, потомки знаменитого Гушихана в начале XVIII века. Он, вследствие недостаточности и тесноты старого цакченского дугана, построил новый, ныне существующий, а в старом учредил тарнистическое учение. Число монахов в Сера около 5000, из коих около 200 в Акпа, а остальные распределяются по дацанам Мат и Джеба, приблизительно 2 к 3. Все духовенство, как и в 2 вышеупомянутых монастырях, делится на общины, камцаны, коих в дацане Джеба 22, а в Мат 14. Дацан Акпа не имеет своих камцанов, и духовенство его распределяется по общинам 2 других дацанов. Если Галдан знаменит своими чудесными реликвиями, а Брайбун – прорицателями, то Сера славен своими ритодами, что в буквальном переводе значит «горная цепь».
но понимается теперь как уединенная келья лам-отшельников в горах. Ища удаление от мирской суеты, знаменитые аскеты ставили свои кельи на скалах высоких гор и там предавались созерцанию. Со временем усердие набожных почитателей стало накоплять в скромных кельях богатство и учеников. Обычай отыскивать перерожденца всякого выдающегося ламы обратил эти кельи во дворцы и поместья перерожденцев, каковыми и являются они в настоящее время. Самым древним и самым известным ритодом считается Пабонха, находящийся в верстах в 3 на северо-запад от Сера и принадлежащий Далай-ламе. Конец 54 части.